А сейчас мы для сказки сделаем елочки и цветочки. Сделать их очень легко. И сделаем сковородочку. Ну что ж, мы сделали декорацию для сказки и кукол. Можно показать сказку.